Мы на Черной речке. Только-только пришли. Вот он, наш Калиновый мост. Наше место. Вот очередная игрушка для духа. Вот она. С сахарком, как обычно. Уже традиционно. Так, шаманский бубен наготове. Это подношение Велесу. Даже богиня Кали. Ладья. И Мария. Здесь мы заряжаем свои предметы силы на алтаре. Инструменты. Разжигаем священный костер. Готовимся почитать богов и будем делать родовой костер для предков. У нас уже тут котики, собаки принимают, через животных принимают боги подношения. В прошлый раз тоже хорошо звучал. Ты же его водки дала. Водка — это священный продукт. Водную воду поднимай. Ты Радовича привечал, белить дара. От наги, от хуя, от мила, более чужого люда, от всякого худа. Али, ты не видишь? Подношение богине. Очень красивой ткани. Так через огонь передается подношение. Марушка. Я тебе так скажу, род тоже недокормленный, но это какая-то вот довольно сильная личность, которая